Добрый день, друзья! Рад вас снова приветствовать у себя на канале. Недавно ко мне обратилась девушка моего сына с просьбой сделать для нее обложку для паспорта. Но было одно условие, чтобы эта обложка могла вмещать в себя два паспорта и две внутренние ID-карты. В современном мире человек с двумя гражданствами – это не редкость. Вот и здесь такая же ситуация. До этого она пользовалась вот такой вот обложкой, но она оказалась не совсем практичная, потому что когда вставляется сюда два паспорта, они могли во время путешествия просто выпасть и неудобно. Они, короче говоря, плохо здесь держатся. Поэтому размеры такие документы ее устраивали. Я попробовал поискать где-то в интернете такую обложку, но, к сожалению, ничего не нашел подходящего, чтобы это было именно для двух паспортов. Ничего лишнего, никаких лишних карманов, застежек там и так далее там не должно быть. Поэтому мне не оставалось ничего иного, как сесть за компьютер и в течение некоторого времени нарисовать, начертить вот такую вот обложку. Здесь все элементарно, элементарные детали, прямоугольники, вырезы какие-то фигурные. Она не совсем соответствует тому, что я хочу сделать. Уголки, скорее всего, будут какие-то закругленные здесь и здесь. Я буду опять же делать это, если заметите, я не делаю точно расположение отверстий пробивных, потому что я не знаю еще, но скорее всего буду вот таким вот ромбовидным пробойником работать. Ну а вдруг я захочу сделать там круглый. У каждого из них свой шаг, поэтому я, честно говоря, наверное, уже давно перестал заморачиваться с этими отверстиями, просто буду размечать это в ходе, во время работы. Поэтому здесь все очень просто. Считаю, что вот на таких изделиях новичкам как раз-таки нужно тренировать свои навыки. Из нюансов этого изделия, даже в таком простом изделии бывают нюансы. И небольшой совет для новичков. Значит, когда я начертил это изделие, я сделал вот такой вот бумажный прототип и попробовал, естественно, засунуть сюда паспорта, посмотреть, как это будет работать. И я обнаружил, что длина этого изделия, сейчас оно 200 мм, а у меня было аж 220 мм. Я посмотрел, он примерно вот такой вот, как и это изделие. Но мне почему-то показалось в середине слишком далекое расстояние, зачем это лишние сантиметры кожи, но это как бы ерунда. Ну и просто в кармане будет, как по мне, все-таки чем ширина меньше, тем оно вроде бы лучше. Поэтому я вот на этом прототипе просто взял, склеил, ограничил эту, вот так вот проклеил здесь внутри, сократил это расстояние и попробовал опять засунуть сюда паспорта, посмотрел, да, они впритык, но должны получиться вроде бы нормально. Если вдруг что-то ненормально получится, то уже следующее изделие я, естественно, могу это все дело раздвинуть. Но вот именно такие прототипы помогают вам хотя бы приблизительно. Нужно понимать, что эта бумага, это не кожа, она не имеет такую толщину, какую имеет кожа. Поэтому нужно делать на это скидку. Тем не менее, если вам интересно, что получится у меня в конце, добро пожаловать и приятного вам просмотра этого видео.
Я совсем недавно стал использовать вот такие вот косые пробойники с шагом 3,38 миллиметра. И когда начал их использовать, я понял, что нужно немножко более правильно, что ли, начинать делать сидельный шов. Заморочился, поискал в интернете и, в принципе, нашел несколько довольно простых инструкций, как шить правильно, чтобы елочка в таких вот изделиях, как кошельки, обложки на паспорт, с обоих сторон, когда две лицевые стороны, и с этой стороны, и с этой стороны получались так красивая елочка. В принципе, ничего сложного в этом нету. Можно шить как от себя, так и на себя. Я, допустим, в этом случае буду шить от себя. И все пробои у меня сделаны вот так вот. То есть по диагонали тоже идут от себя. Вот в таком вот направлении. Если это так сделано, значит, шьете от себя вперед. И пробойник сделан так, диагональный вот таким образом, таким же наклоном. Тоже от себя. В таком случае прошивается это довольно просто. Правая рука, делается прокол всегда с правой стороны. С левой стороны иголка подкладывается под прошедшую иголку и вытаскивается. И потом эта иголка с левой стороны, которая была, нитка опускается чуть ниже, и иголка с левой стороны продевается в это же отверстие. С правой стороны, важно, петелька, вот эта нитка, она перебрасывается через верх иголки и вытаскивается. Но вытаскивается тоже не просто так, а по диагонали. Правая рука вниз, левая рука вверх. И тогда у вас будет получаться елочка с обоих сторон, если у вас эти две стороны, ну, как бы лицевые получаются, видимые. То есть еще раз. Правая рука, правая иголка, левая рука под эту иголку. Продеваете в обратную сторону. Не забываем немножко так поддергивать ниточку, чтобы понять, что иголка, которую вы продели второй в это же отверстие, не зацепила нитку. Правая рука делает петельку вокруг этой иголки и вытаскиваете. Вытаскиваете правая рука вниз, левая рука вверх по диагонали. И тогда у вас будет получаться более-менее такие, ну, приятные стежки, которые будут с обоих сторон изделия смотреться, ну, почти одинаково. У меня, может быть, еще пока опыта нету, поэтому, может быть, не всегда это будет выглядеть замечательным образом. Но, тем не менее, я уже посмотрел, более-менее стало получаться. Ну, вот как бы сейчас как раз вот на этом изделии, это, наверное, первое мое такое более-менее большое изделие, где будет много этих швов. Вот и посмотрим, что у меня в конечном итоге получится. Можно шить и на себя. Тогда просто нужно отзеркаливать, естественно, все свои движения. Тогда с левой стороны вы будете заходить и так далее первой иголкой. Но у меня пока вот в этом изделии мне вполне достаточно, если я буду шить от себя, потому что я пробил, ну, пробиваюсь так отверстие. Опять по диагонали. И вот будет получаться, вот можете посмотреть, здесь вот елочка. И здесь с этой стороны тоже получается елочка. Может быть она... Нет, есть и с этой стороны елочка, и с этой стороны елочка. То есть использование косых пробойников, то есть не зря вы получаете рисунок красивого шва. Вот такой вот шов получается. С этой стороны елочка, и с этой стороны тоже получается елочка. Ну, наверное, можно и лучше шить, но я пока только вот начинаю таким этим пробойником косым прошивать. Ну, надеюсь, у меня будет с каждым разом получаться все лучше.
Ну вот и все. Выходной день прошел, я считаю, не зря. И приятный подарок, наверное, получился. И я к чему-то, опять же, потренировался, чему-то поучился. То есть в этом изделии мне был интересен вот этот шов, который пробивается косым пробойником, французским так называемым. И мне было интересно, получится ли у меня елочка, которая будет с каждой стороны видна, ну, как елочка. В принципе, это у меня получилось. Ну, нужно еще тренироваться, нужно еще делать, но, в принципе, для изделия, для неспециалиста, я считаю, вполне нормально получилось. Ну, а теперь нужно проверить, подойдет ли сюда все документы, как было заказано. Было заказано 2 иностранных паспорта. И какие-нибудь либо ID-карты, либо кредитные карточки, ну, неважно что, это уже не столь важно. Что у нас получается? Получилась вот такая книжечка для 2 паспортов и ID-карт. В принципе, сюда, наверное, можно будет еще по одной карте беспроблемно вставить. Да, в принципе, хорошо. Ну, он получается такой толстенький. Кстати, вот нюанс такой. Если я скажу, чтобы эта девушка с ним поездила, походила, если он как бы не примет свою форму и ее будет раздражать, что он так открывается, как я и говорил, можно будет вот здесь вот одну, либо 2, там 3 канавки прорезать, и тогда он как бы вот этот сгиб будет ослабленный, и он так не будет так вот сильно держать свою форму. Но это посмотрим. Оно, думаю, может быть со временем кожа, если чехол носить в сумке, то он со временем примет свою форму, и здесь он загнется. Вот такое вот изделие у меня получилось. Техническое задание, которое мне было дано, я выполнил. Надеюсь, вам было интересно смотреть это видео, и вы что-то узнали для себя новое. Это будет замечательно. Буду рад, если вы будете активны в комментариях, будете задавать какие-то вопросы, ну, либо наоборот, что-то мне советовать, какие-то нюансы, может быть, я что-то неправильно делаю. Это тоже всегда полезная конструктивная критика. Я только за. Надеюсь, что вы время провели не зря. Всего вам доброго, до свидания, до новых встреч.